Всем здорово, дорогие ребята, с вами я, Храпелкин-Перделкин. Мы ждали этого дня, и он настал. Настал этот час, когда я отомщу Ходилкину-Дрочилкину за то, что он сделал с нами. Он готовится запускать на землю свои кончинаторы, а также роботов с большими промолчу лучше. За этих 2 дня он стал сильнее, и он стал сильнее. Он смог подкупить Катана Саню. Он был нормальным котом, но он был тем еще злодеем. Оказывается, Ходилки-Бродилки его подкупал, чтобы он передавал ему свежую информацию. Спасибо вам, подписчики, что нам присылаете много техники, ну а также спасибо за идеи новых оружий. Например, матросомет, криешки в виде космолетов. Я их изобрел, но я не смогу их использовать, ведь они настолько слабы для штурма планеты Ходилкина-Бродилкина. Мы уже находимся от планеты 60 километров. Сейчас рядом с Омной летят огромные космические корабли. Ему писец. Он не одолеет меня. Ладно, ребята, пожелайте мне удачи, ну а я пошел сражаться. Вы чё тут все охуели? Ах, вы не пробьете мою планету, ведь она защищена силовым полем. Ах, как вы глубоко ошибались. Я сейчас отправлю все кончинаторы на вашу землю, дебил. Как же она будет гореть от термокончи? Уничтожу всю планету. Получайте. Чё, сука, эта планета регенерирует? Твою-то жопу колдовать, я ссал вам в рот. Сейчас я взорвать все тут. Я все тут разнесу, ну все, ваша планета сдохла, сосите мой гигатонный пенис. Ой, сосите мой банан. Ты чё, долбоёб, ты только что подорвал Сатурн. Ты врешь. Бля, точно, я долбоёб. Ты мне наврал, ты астрономию знаешь на 2. Чё ты пиздишь? Я знаю ее на 5. Короче, ладно, все равно я расхреначу вашу жизнь. Да, у меня 2 по астрономии. Но это не значит то, что я проиграю. Ты догавкался, придурак, тебе конец, Херусас. Сильвор. Я использовал мой стенд. Я взорву все корабли Храпелкина. Что не понял, какого хера? Я не могу даже пошевелить лапой. Пупсик, мой стенд теперь реквием. Тебе конец. Я достану всю силу с твоего стенда, и он у тебя исчезнет. Не едет твою, и не те. Я срал вам всем в анал, твари, сука! Нет, я потерял свой стан. Ты теперь ничего не сможешь сделать. Ты обессилен. Ты не способен что-то придумать. Я взорву твою планету. Сейчас я взорвать все тут нахер. Ты не догадаешься, как разминировать силовое поле. Знаю. Нужно взорвать ядро в центре твоей планеты. Сволочь, ладно, идите нахер, бля, армия Храпелкина, тут они же меня в рабстве. Ребят, наконец-то! Победа наша, ура, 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 ура! Мои корабли уже тут его планеты, конец по полной. Ну все, он проиграл. Ура, ура, слава, мы выиграли. Прием, котенок, лайк и веселый кот, вы его взяли. Прием, да мы его перехватили, ну что будем сажать на бутылку? Да давайте, готовьте его на к мучению. Ну что, Беложипик, готовься. Тебя ждут невероятные приключения. Сейчас тебе писец будет. Нет, хнык, я не хочу, братик, не надо на бутылку. Ты думал, что я тебя посажу? Нет, я с тобой сделаю что-то похуже. Ты будешь моим рабом жить, будешь возле обосранного ведра. Нет, нет. Только не рабство, нет. Ребята, мы смогли одолеть этого дебила. Мы сумели, огромное вам спасибо за поддержку. Ну а также 31 декабря вас ждет новогоднее поздравление от меня. Ладно, ребят, ставим лайки и подписываемся на канал, чтобы был Новый год. Кореша, все, пока.